играх на Диком Западе не все решалось пулями. Уно. Уно! Это... Ты серьезно, Джесси? После того, как я тебя спас от котов на перекрестке? Ну, здравствуйте, песики. Ну, здравствуйте, песики. Говорят, здесь играют по-крупному и не делятся рыбными снеками. Не смотри им в глаза, они всегда вытаскивают реверс. Дурмен прячется, пули свистят! Только что потолок новый починил! В этом городе нельзя просто сказать «Уно». Нужно быть готовым ответить за свои карты.